Привет, ребята! Вот очередная серия моего видео, как и обещал, про ремонт насоса. Значит, вот отсоединил я его, как бы достал, открутил шланг. Сейчас я его намою. Так, немножко, чтобы грязно не держать его, не разбирать. И будем смотреть, что же с ним случилось, что произошло, почему он гудит. Вот немножко отмыл я его. Как говорится, надежда умирает последней. Подключил его еще раз в розетку. Думал, может быть, что-то заклинило. Ну и как можете видеть, то есть действительно пациент скорее мертв, чем жив. Будем разбирать. Крыльчатка крутится. То есть вот задевает, да, что-то, но крутится. Насосу даже года нет. Попробуем еще раз. Гудит, но не крутит. Разбираем дальше.
Ну, там внутри вода. То есть достаточно много воды. Вот она. Как вы можете видеть, герметичность у него в каком-то месте уже нарушена. Ну что, я сейчас все это протру. Чтобы не ударило меня током. И будем смотреть. Так, ну вот, ребята, значит, разобрал я насос. Да простят меня, блин, грамотные знающие электрики за такое вот нарушение всех правил техники безопасности. Значит, сейчас отключу с розетки, покажу, в чем дело было. То есть не стал процесс показывать того, как разбирался. То есть, ну, во-первых, в насосе была вода. Сейчас этот конденсатор током меня не ударило. Вот здесь вот два отверстия сквозных, прям идет туда к обмоткам. То есть, естественно, если вода была здесь, попала она и туда. Как бы, ну и скорее всего, вот эти провода, по моему мнению, они там припаяны к обмоткам. И фазу с нулем как бы перекоротило, потому что ток шел через ноль, ну, через фазу. Шел в мотор, но как бы слабый ток шел. Ну, я так методом просто черкал провода. Он вообще не схватывал, хотя должен на рабочей обмотке. Ну, а пусковая обмотка работала, то есть он гудел, а основная обмотка не подхватывала. То есть, ну, что сделал? Взял фен, во-первых. Обычный вот фен жены. Ну, то есть, ну и немножко продул его, то есть подсушил внутри. В принципе, он стал схватывать, как бы. Ну, и понял я, что он живой, как бы еще походит у меня. Так, ну сейчас вот покажу, что он работает. Как бы поплавок вот поставлен внизу. То есть, чтобы на камеру было видно, да? Как бы, вот включаю розетку его. То есть, я говорю, да, простят меня знающие грамотные электрики, то есть, что ничего не заизолировано, ну просто вот показать, что. То есть, в принципе, работает как бы. Провода еще пошевелить, то есть ничего не отключается. Ну, шумит там подшипник или что это в насосе, но работает он. Так, значит, что буду делать сейчас? Для начала выключу его с розетки. То есть, что хочу сделать? Хочу вот эти вот отверстия залить герметиком. Как бы, ну, в принципе, они не нужны. То есть, наглухо их залить силиконовым герметиком. Ну и, естественно, сам насос, корпус буду вклеивать вот сюда вот. Тоже залью герметиком. Но, по моему мнению, вода могла просочиться сюда либо через сальник вала, либо вот через эти вот два входа, поплавок и питание. Как бы, ну, естественно, вот здесь вот я открутил крышку эту, которая стояла, вот она откручена у меня. То есть там тоже все герметиком подмажу и соберу. Ну и здесь посажу его тоже на герметик. То есть, ну, соберу и как бы буду пользоваться дальше. Ну, как соберу, покажу, что получится. Ну вот, ребята, перебрался я за стол. Не обращайте внимания на звук на заднем плане. Ну, дураков хватает везде. Какие-то малолетки гоняют на мотоциклах. Либо на скутерах. Так, ну, для начала надо мне вот эти вот клеммники снять. То есть там вот эти три я отсоединил, как бы снимаю вот эти два, потому что тут алюминиевая трубочка. Ну и как бы не очень надежное соединение. И хочу я эти места все-таки пропаять. То есть принес вот паяльную станцию. Как бы кто видел у меня из прошлых видео, то есть сейчас покажу. То есть вот она, паяльная станция. Стоит, разогревается, такая простенькая, но достаточно удобная. То есть все соединения сейчас пропаяю.
Не только ударил провод получше. Кусочки для зачистки проводов у меня есть, просто ну, как обычно где-то лежат, не поймешь где. Ну, чтобы не терять время, все-таки как быстрее, потому что насос надо включить сегодня. Работал на пустом ходе. Поговорим на телефоне, а не кислота какая-нибудь, из-за того, что среда как бы и так здесь влажная была. Машина. Повара совсем не испортились. Так, ну а были здесь вот такие вот соединения. То есть вот. Сейчас фокус наведу. Вот такое вот оно. Просто кусок алюминиевой трубки заплющен какими-то пассатижами. Ну, это соединение, я думаю, будет понадежнее. Теперь заизолирую все это дело. Хорошо бы было поставить термоусадку, но термоусадки у меня, к сожалению, нет такого размера. То, что я использую для раков, она слишком большая. Белая изолента тоже, я думаю, будет неплохо.
ребят, осталось проверить. Так, ну вот, ребят, все заизолировал. Включил насос. Ну, как бы сейчас мы его вместе с вами проверим. Еще не проверял, сам не знаю. Так вот, подложу его. Поровнее камеру. Ну. Ну, по-моему, все отлично. Осталось загерметизировать соединение и собрать все на место. Так, ну, герметик буду использовать, как показывал, самый обычный. Вот такой вот. Другого у меня просто нету сейчас в наличии. Кто смотрит видео сначала, знает, что сейчас вечер уже. Так, ну, герметизировать буду вот здесь, где провода. В двух местах. То есть, ну и по корпусу насоса. То есть, все-таки лучше таким герметиком, чем вообще никаким. Вот так вот, наверное, хватит. Все это дело должно прижаться и приклеиться. Забыл поставить конденсатор. Но, думаю, я его смогу запихнуть и так. Тут два таких ушечка. Куда он вставляется. Так, все, конденсатор запихнул. Так, теперь надо загерметизировать вот эти два отверстия в самом насосе, чтобы ничего туда не попадало. По крайней мере, практически не попадало. Так, теперь вот здесь провода. Тоже. Так, ну и по корпусу насоса. По корпусу насоса буду герметизировать, наверное, без резинки. Резинку вставлю потом. Вот так вот все это сделаю. Пройдусь герметиком по кругу. Ну, единственное место, где вода сможет просочиться, это сальник вала. Ну, как бы, если доступа воздуха не будет, в принципе, много ее выдавить туда не должно. Я думаю, немножко он у меня еще отходит. Хотя бы на период заливки подвала. Резинку вставлю. Так, резинку надо сразу садить глубже. Так,
Ну и здесь еще герметика. Все наглухо. Готово. Так, ставлю следующую часть корпуса. Отверстие несимметричное уже, кадр практически не попадает, потому что камера стоит низко. Ошибиться тут как бы очень сложно. Еще раз проверить надо. Обязательно. Так, ну все, в принципе, работает. Надеюсь, сколько-нибудь он еще послужит. Насос, кстати, вот такой марки, не реклама, ну как бы у кого вот проблемы возникают с насосами, в принципе они все одинаковые, но у кого возникают проблемы именно с такими насосами, можете написать в комментарии, как долго он вообще у вас работал, то есть, ну и что случилось с поломки с ним, как бы, потому что из строя они тоже уходят довольно часто. Так, ну все, пойду ставить. Ну вот, ребята, насос, подключил я его, но хэппи-энда, к сожалению, не получилось. То есть покачал он у меня где-то минуты 2-3. Ну и умер совсем, то есть... А нет, смотрите-ка. Ну, короче, работает он через раз, то есть... Работает, как бы, ну, ненадежный уже стал. То есть, вот буквально сейчас я танцы с бубном делал, не работал, блин. Вот, начал снимать,
На камеру, значит, показывает он, что все хорошо. Ну, как бы, попробуем подкачивать. Но в следующем видео, скорее всего, будет у меня обзор нового насоса. Вот видите. То есть буквально за несколько секунд до этого, потом я вставлю небольшой кусочек видео. Он качал, ну вот сейчас опять начал гудеть. То есть, поэтому ремонт этого насоса я считаю как мертвому припарка. То есть, ну и в следующем видео будет у меня обзор нового насоса, который я куплю. Покупать такой же однозначно не буду. Куплю немножко, может быть, подороже. Ну, на этом, наверное, все, ребята. Кому понравилось это видео, палец вверх. Подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.